Так, давайте теперь заглянем в зольный ящик. Его мы еще вам не показывали. Размером достаточно большим, ну, для такой небольшой печи. Толщина у него тут стали 2 мм. На самом деле более чем избыточная. Можно даже печь из такой стали сделать. В комплекте идет перчатка и наклейка с предостережениями, но мы ее убрали. Стекло у нас закреплено на 4 металлических язычка. По периметру дверцы стекла проложен термостойкий шнур. И по периметру, кстати, дверцы зольного ящика тоже проложен термостойкий шнур. То есть печь очень хорошо загерметизирована конструктивно. Соответственно, таким образом мы закрываем зольный ящик, открываем немного подачи воздуха на вторичный дождик, и печь переходит в режим длительного горения. Интересная, скажем так, функция.